Сухой кашель у грудничка и ребенка. Кашель– это защитная реакция организма, физиологическая функция которой– очищение дыхательных путей от инородных объектов. У детей в возрасте до 11 лет данный симптом реже встречается у девочек, чем у мальчиков. Переход сухого кашля во влажный свидетельствует о запуске защитных реакций организма. Причины сухой кашель без температуры у грудничков и детей других возрастных может возникать в силу разных обстоятельств. Рассмотрим некоторые из них. Внезапно возникшие сокращения мышц дыхательных путей бывают спровоцированы аспирацией инородного тела, что часто случается во время приема пищи либо во время игры с мелкими предметами. Частота распространенности таких случаев связана с тем, что у детей недостаточно развиты механизмы защиты. Рассматриваемый тип кашля может быть одним из симптомов бронхиальной астмы. Ребенок за несколько суток до наступления приступов становится раздражительным, плохо спит. Во время самого приступа появляется одышка, дыхание становится свистящим. У детей старше года могут присутствовать такие симптомы, как зуд, высыпание, давящие ощущения в груди и так далее, сердечный кашель. Возникает у детей с пороками сердца. Застой крови в малом круге кровообращения приводит к отеку легких, что в свою очередь обуславливает возникновение рассматриваемого симптома. Сухой кашель у ребенка без температуры в таких ситуациях предполагает лечение, не связанное с дыхательной системой. По мнению доктора Е.О. Комаровского, причиной сухого кашля без температуры у ребенка при ОРВИ с поражением верхних дыхательных путей может стать неоправданное назначение сильнодействующих препаратов, стимулирующих слизистые оболочки нижних дыхательных путей. Некоторые специфические инфекции вызывают приступы кашля без температуры или с незначительным ее повышением. Как правило, легочный хламидоз и подобные инфекционные заболевания протекают эндемически. Болезнь поражает всех детей в одной группе в детском саду либо в одном классе в школе. Причиной сухого кашля без температуры у ребенка может послужить перегретый воздух в комнате. Першение в горле в таком случае связано с пересыханием слизистых оболочек вследствие летней жары либо из-за снижения влажности в помещении, обогреваемом в холодное время года. Приступы психогенного, рефлекторного сокращения мышц могут быть спровоцированы стрессовым состоянием. Этот тип навязчивых сокращений является разновидностью вокального нервного тика, который возникает у детей, находящихся в тяжелых психоэмоциональных ситуациях. Лечение. Кратко опишем способы лечения некоторых видов сухого кашля. При аспирации инородных предметов счет жизни идет на минуты. Лечение сухого кашля у грудничков или детей старшего возраста в подобной ситуации не требуется, однако необходимо оказание экстренной помощи. Рекомендуется применять метод Хеймлиха. В случае выраженной клинической картины, вызвать скорую помощь. При бронхиальной астме практикуют противовоспалительную и симптоматическую терапию, реабилитационные мероприятия. В качестве базисной терапии могут быть назначены мембраностабилизирующие препараты, кортикостероиды и тому подобное. Сердечный кашель не требует применения специальных мер, поскольку в таком случае необходимо лечить не следствие, а причину – сердечную недостаточность. По наличию этого симптома можно сделать выводы о степени тяжести врожденного порока сердца. При некорректном назначении сильнодействующих препаратов, стимулирующих слизистые оболочки нижних дыхательных путей, необходимо обратиться к врачу и как можно скорее откорректировать список назначенных лекарств. Терапия легочного хламидоза предполагает использование антибиотиков группы макролидов. Эти средства относительно безопасны для детского организма и хорошо переносятся. Антибиотики группы тетрациклинов противопоказаны детям младше 14 лет. Противокашлевые препараты же назначаются на короткий период и только после точного определения диагноза. Один из современных эффективных способов решения проблемы сухого воздуха в помещении – использование увлажнителей. Современные климатические приборы, как правило, имеют ряд дополнительных функций: очистку, охлаждение, обогащение воздуха полезными компонентами и тому подобное. Чтобы избавиться от психогенных сокращений мышц дыхательных путей, нужно устранить причины стресса. Неблагоприятная психологическая атмосфера в семье, умственное перенапряжение во время учебы, конфликты со сверстниками, просмотр фильмов ужасов – это лишь краткий перечень факторов, которые могут спровоцировать состояние тревожности.
Кроме описанных видов физиологической защитной реакции организма, стоит упомянуть о случаях, когда кашель не сопровождается температурой. По той причине, что ребенок симулирует симптом болезни. Тогда, безусловно, речь идет не о лечении заболевания, а о выяснении причин такого поведения. Возможно, это способ привлечь внимание взрослого. Выводы: неправильно было бы начать лечение, не узнав точно причину появления симптомов болезни. Поэтому очень важно без промедления обратиться к врачу. Существует ряд мер, которые целесообразно предпринять для облегчения состояния ребенка до момента точного установления диагноза, если только речь не идет об аспирации инородного тела. Так, например, больному можно предложить теплое молоко с медом или кусочком сливочного масла. Если во время приступа кашля ребенок лежит, уместно перевести его в вертикальное положение. Кроме того, эффективным средством для борьбы с кашлем являются отвары подорожника, крапивы, мати-мачехи, душицы. Однако при подозрении на аллергию употреблять эти средства следует осторожно. Тест: почему у вас повышена температура тела? Температура вашего тела выше 37,3. Опишите ваше самочувствие. Вас знобит, чувствуется недомогание и боль в разных участках тела, ощущение ломоты в теле. Есть и другие симптомы простуды: насморк, боль в горле, полная разбитость. Остальные симптомы выражены слабо, но слабость не позволяет встать с кровати. Когда температура падает, рекой течет пот, самочувствие ухудшается с каждым днем. Часом, вокруг вас много людей с явлениями простуды. Вы пользуетесь общественным транспортом и работаете с обществом. Да нет, температура достигает высоких отметок, выше 38,5, плохо сбивается жаропонижающим. Эффекта препаратов, любых, в состав которых входит парацетамол, ибупрофен и аспирин, надолго не хватает. Да нет, не температура либо так высоко не растет, либо сбивается лекарством больше, чем на 6-7 часов. Такое состояние уже повторяется. Недавно, до пары месяцев назад, вы чувствовали очень похожий приступ жара и подъем температуры. Да нет, помимо повышения температуры вас беспокоит насморк, головная боль, боль в горле только какой-то один симптом, головная боль, или боль в горле, или кашель, нет больше никаких жалоб. Есть ли у вас какая-то сыпь, локализация не важна. Да, какая-то сыпь присутствует, нет, ничего не наблюдаю. У вас есть какие-то хронические болезни, которые имеют тенденцию к обострению, проблемы с печенью, почками, половой системой, желудочно-кишечным трактом. Да нет, помимо повышения температуры, вы можете сказать, что болит какое-то конкретное место, определенная часть тела, например, спина, или живот, может быть горло. Да помимо жара есть выраженная боль в каком-то месте. Нет, чувствую общую ломоту в теле или целый комплекс носоротных симптомов. Есть ли у вас выраженная боль в глазных яблоках, как будто их распирает изнутри или в грудной клетке? Нет, не могу сказать о таком. Да, очень болезненные ощущения присутствуют. Способны ли вы в положении лежа на спине согнуть шею, касаясь подбородком грудной клетки? Остальные части тела отрывать от поверхности не стоит. Да, упражнение не вызывает дискомфорт, при подобном движении появляется боль в голове, затылке или сразу темнеет в глазах.